там есть такие комплексы, теперь номер а ты а с, а а с какой адрес? Это по всему острову. блин. А -а -а. Я не достану, я не отпрыгну с от лодки. Этот. Он тогда забежал с той стороны и не факт. А, это в подвал надо попасть. Он назад. Ладно, назад. давай. Разворачиваем нас туда. Он назад может успеть, он уже давал, он Просто обкатимся вокруг дома. А теоретично, якщо взяти глибину зараз, якщо хі, вона, ну, грубо кажучи, наскільки в ній можна втопитись, якщо впадеш, ну достанеш. Якщо людина впаде. Так. Ну достане, ось тут, типу, перший поверх. Ти в теорії тут десь погрули, грубо кажучи. Ні, yeah, Ну... Отак мабуть, десь. Ось там де... Багато поверхівки, там чітко перший поверх і ну, підлога другого, але це вчора було. Сьогодні я навіть не звернув уваги. Я думаю, що ну, вище вода за вчора вище десь сантиметрів метри. на 30. Подумав. Розгрібаєшся? Напитаю. нам туда да давай туда там просто суша Ты не видишь, что все нас сушат? Что? Станьте, Прям за нами. Сери, надо си, его, боже, на. Стой, за зданием надо быть. Серый, давай в подъезд. Нет, это сейчас самое лучшее. <плевитие> нам... Надо вернуться, но надо находиться сейчас с этой стороны здания. Пацаны, скажи, чтобы спрятались все. Видишь, здесь свернули эвакуацию тоже. Это что, миномет, походу? Я думаю нет, потому что дистанция же больше уже. Выходу? Да, сейчас будет здесь где-то. Угу. А да. это им там прилетел? Это нам прилетел. Вот. У меня нет рации, я не знаю. А позвоните. Высыпут. Сейчас, сейчас попробуем. Да тут они неш хаотично. Сейчас подождем, посмотрим какая интенсивность. Бедет. Снял куда прибыла. Зараз ми тільки що чули, як росіяни обстріляли ще раз Херсон і по звуку можна сказати, що це були гради, напевно, або ні. Спокаємося, одіваємося. Зараз э, на, в районі Корабельної площі і річпорту Порту досі перебувають човни. с людьми всередині, які волонтери і так далі, які евакуйовують людей. І там перебуває також наш оператор Віктор Мозговий. Сподіваюся, что з ним все гаразд, як і з людьми, які наразі чекають на допомогу. Голова, голова. Дім, ну летит оттуда. Давай будемо делать так. Так, что-то Я уже передаю. А это чем? Я не знаю. Это миномет, походу. Да вряд ли миномет не добивал бы, потому что до этого здесь было русло... 5 километров, ну там миномет еще можно 120 поставить. Но свистит как миномет. Я по звуку на миномет похоже. Я бы да. сразу тригирую на 6, я сразу прыгнулся да, да, да. и сразу Правильно, понял, да. куда полетела Передаем спасибо, что они не предупредили. Опять? по-моему, это Панам. По-моему, это было в дом вот этот, не? Не, не, он был. Он был... А ну как-то полетели, осколки до тишины. За заехать хотел там. Появление? Крыша, крыша, крыша. Крыша. И надо быстрее, Дима. Труба, труба, труба. <связь> Да, где-то здесь был. Здесь, здесь. Налево. Налево. Лом. Сейчас, накину. Подожди, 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 подожди. Просто сюда. Ну, не, не, возьми сюда, просто, правильно. Серьезно? Ну, может, что-то какой-то осколок. Тихо, тихо, тихо. Оп. Нормально. Бачите, мне намокло. Були на катері хлопцы нас эвакуируют, а беля кадра взрывы, летят осколки. Вот, завдяки на хлопцев нас сюда. И, и, и завдяки на нашей дочки. Она позвонила. Я сказала, треба эвакуатор. Да. Уже... Мы, уже хот... мы уже думаем там сидеть, сидеть, так как мы сидели. Але вона наполягала, наполягала, щоб ми виїхали. Причому будинок у нас зверху така дірка з ще. Ну сиділи. немає ні світла, ні газу, ні води. Нічого немає. Виїжджати не пробували звідси? Ні, ми до цього, як у нас воно було, ну тільки зимою, правда. Не було опалення, не було погано, дуже ну що робити. грілися, Правда, не знаємо, що нам виліться, тому що ми пенсіонери. Осколки летіли округ нас, округ напроти нас. Де в... там? Багато разів було да, багато разів. Таке ну, враження, що вони перестрілювали спочатку, а потім вже почали. Проходите, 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 А, ну тут да? Mm -hmm. <реклама> да. Да, да, да. Про... проходите, да? Это лямка. проходите, Про, проходите, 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 проходите,